прыжка с Юсаса, да, Паш? Да, улыбаемся и машем. Добудьте коды запуска и Белый верните их на пушистый. нашу базу. Ой-ой-ой. Начался. Ой-ой-ой, проседаю. Ой, помогайте. Ой, пинги, смирать страшно. Право, двое. Трое право. Задел право. Ствол полетели. Чисто там. Гровиди я пробегу, не? На плунту бегай. Не иди. За музом ходят. На фул прокинул. Кидай гранату! Где вы их убиваете? Двойной арки они есть. Своя респа. Встречайте меня. Башня, церковь. Башня. ребят. Коды запуска. У нас на респе она. Мы выиграли. Да ну нахуй, какой подсос так делает? Сам ты Захватите подсос. коды запуска и Блять, доставьте их давайте на нашу поиграем. базу. Раунд начался. Я 3 на дня жопу не играл качну. из-за этих лагов. Кстати, про лаги. Вить, ты разобрался с проседанием? Не Нет? знаю, перезагрузился нормально. Право есть. Броня. Задел. Не медный, там, Ребят, наверное, смотрите, трое. броня. Вот давай сейчас пацаны Лёш, пройдут. там есть. Олег, брони кинь. Я хилюсь. Есть, Олег. До Вон середины. двое. Мина стоит на мне. Какой броня? Еще один. На мне Заходите, стоит. ребят, заходите. Какая броня? Какая броня? На мне. Тут мина, Марат. Коды запуска взяты. Коды Хил потеряны. нужен, иди сюда. Это всего лишь царапина. Кому Еще еще бы нужен? чуть-чуть и... Спасибо тебе. Все, готово. Возьмите Нет. коды и убейте с кодами его. Выиграли раунд. Сейчас не повезло. Уничтожены. Да Я готова. я думал, мина где-то там, на мосту Добудьте дальше. коды запуска и верните их на нашу базу. Раунд начался. Даже поэтому и не резко. Скорпион косой. Не все косые. Скорпион, у него, как сказать, 5000 выиграно, 4000 проиграно. Надо нашу респу встретить. Ну пробегайте к кодам. Алексей, мозгов, броньки дай. Рю за помощь. Спасибо. Медяха в кишке лежит. Антихед снял. Дальше еще один. Я поверил, но не пришел. Медиков нету, я труп пасу сижу, вообще нормально. У башни там у себя. Где-то в церкви должен быть. Да. Лесное уебище с антихедом. Суча. В мосту. Мы проиграли. Враг Ой, разбил я- наш Ребят, вот вы мост просрали и все. Захватите коды запуска. Я поэтому и говорил. доставьте Давайте их на нашу лево базу. зайдем, мы там не заходили. Все в норме. Давай, давай, Начнем. завоз. Начался. Там инженер встречается. Граната! Побереги! Граната пошла! Она стреляет. Кидаю гранату! Граната! Вверх Ну, прокинул сильно. Пробежал. Рез нужен, срочно. Чисто тут лес идти. Граната! Граната пошла! Нужен броник!
Короче, я зашел. Иду. У себя на респе лежит. Лес, давай подсадимся. Говорил же тебе, давай подсадимся. Забей, иди его убивай. Нет, подожди. Один раз с ножом закоцал его. Команда противника уничтожена. Не Раунд за выебывайтесь, нами. не надо. Ну не надо, я просто в голову выстрелил и все. Несите их на базу. Роме. Раунд начался. Право есть. Инженер вроде. Вверх мост. Следом отвлекаем. Верните коды запуска на базу. Встречайте, иду. Иди. Коды запуска у нас. Мы Это, победили. блядь, заебал, а? Охраняйте коды запуска от врага. Дойти до базы не успеваю, он и уже коды уносит. Начался. Ходов дойти не успеваю, он коды уносит. 2-4 идет и первый, смотри. Да, блядь, 2 раза бомбу он принес. Домик зашли. Вправо. Какой домик? Может, Да церковь? ебать, вот он, блядь, в арке. ёпста. Сзади. Рома, сзади. Ну да, церковь. Броня надо. Может, сдохнешь? Паха. На коды иди. Коды Коды беру. запуска взяты. На моем трупе, ребят, медный сзади двое. Верните Марат, коды запуска на базу. Выбегай, коды взяли. Ну что ты? Ныряй в кишку, да ты их не догонишь. А Всё, ведь слева да, сейчас да. бензовоз двое Скопик вот будут. убежала. Сзади. Сзади. Не резай. Лахи. Покосал. А, Витя убил. Нормально. Ушел он на середину. взял. За кодами вошел, Витек. Давайте кто-то сейчас на этом раунде на мост со мной. Не, тут надо одну сторону прорашь, у них на базе сесть, они лево отдают. Смотрите, кто-нибудь домик, центр. Видите, пускай смотрит, и не за вас. Я центр. Его труп палит все равно. Все, пропал, Вить, меняй позицию нафиг. Да он без кодов тебя будет убивать, что ты на коды надеешься? Если не дебил, то он их брать не будет. Витек вон из домика пришел. Команда Хорош. противника уничтожена. Бичугу эту Раунд завалил. за нами. Синий Охраняйте жол коды взяли, запуска блять. от Из врага. чего должны руки, сука, расти? Слева отдают. Лево заберем, Раунд пойдем. начался. Осторожно, граната! Подождите! Они по праву все пошли. Не смотрите. Мина. Кто броня? Кто Хорош. броня? Чего мы ждем? Встречайте. Я тебя вылечу. Брони дайте. Центр подсажу. Иду. Один, если хотите. Нет. Последнего давайте Бензовоз. назад. Убежал. Ром, зачем ты стреляешь, если ты стреляешь не Блядь, вверх? с домика заходит. Марат. Ром, ну иди, здесь Паша, заходите, не убивают. Блядь. Сзади, Витя. Миссия выполнена. Хорош. Команда противника разбита. Завязывай, а.